К нам в ремонт приехал настоящий шедевр инженерии – Брабус с проблемой течи и стука рулевого редуктора. Новый агрегат на такого хищника стоит от 600 тысяч рублей. Но мы попробуем устранить неисправность и вернуть это воплощение элегантности и мощности в строй, не оставив дыру в бюджете владельца. Снимаем с подъемника Subaru, на котором мы уже вернули рулевую рейку в бой, и впускаем ремзоны Геленваген Брабус с пробегом всего 89 тысяч километров. Машина как новая, а уже капризничает. Под капотом все как полагается брутальному немцу. Даже пружина на капоте говорит: осторожно. Я Брабус. Действуем нежно, чтобы ничего не обиделось. Снимаем рулевой редуктор и приступаем к диагностике. И, конечно, первым за дело берется наш маэстро по редукторам – Макс. Без спецключа к сошке и не подходи, иначе можно остаться без нервной системы. Вал и распределитель с легким налетом коррозии отправляем на пескоструй. Потом газодинамическое напыление. Технологическая магия, которая возвращает подуставший металл обратно в бодрое состояние. Пока идет токарка, Макс уже вовсю намывает комплектующий с таким рвением, как будто от этого зависит его удача на рыбалке в субботу. Убираем задиры в корпусе, зачищаем посадочные места, чтобы все было как у завода, но даже лучше. Так, друзья, время 6 часов, Макс еще в деле. Сегодня пятница. Че, Макс, добьем его сегодня? Дальше следует непереводимая игра слов с использованием местных идиоматических выражений. Макс – человек стойкий. Пятница пятницей, а Брабус сам себя не соберет. Производит замеры шариков, проверяет износ. Все четко, как код криптографического алгоритма. А тут как раз и вал с распределителем вернули с токарного. Брабус – не просто машина, это характер. И подход к ремонту у нас соответствующий. С прецизионной точностью, любовью и легкой руганью на немецком. А во сколько все это обошлось владельцу, смотрите в комментариях. Все, редуктор собран и проверен на стенде. Никаких стуков, никаких течей. Все сухо. Здесь и здесь. Осталась только установка, углы схождения, и Мерседес снова готов громить дороги. Увидимся в Рейконе.